Нет, она просто летит. Я понимаю. Сейчас дерево загорится. Наверное. Офигеть. Боже, палит грушу. Сейчас нельзя этого делать на даче, такие костры. Жар аж сюда, блин. Пошло, глянь, пошло. Ай-яй-яй, куда пошло? Да никуда. Так мы сейчас пожар тут устроим. Надо было по чуть-чуть. Да ну ты дерево заходил. Чем будем кусты воды хватит? Ну только мы без машины. Макс, дерево загорелось. Оно горит. Ну потухнет, оно же сырое, оно не будет гореть. Вот это насобирали хлама. Ля, фотоаппарат нифига не берет огонь этот. Летают какие-то.